Водопад Ниагарский с американской стороны в темноте красного цвета. Подсветка красная. Сейчас пойдем посмотрим канадскую сторону. Паромчик даже ночью плавает. Любители ночного Ниагара. Переливается, но чуть-чуть не то. Quebec, Nova Scotia, New Brunswick, Newfoundland, Prince Edward Island. Yeah. I just learned something more today. Yes. I just found out most of the Queens speaks French. I thought you didn't. No, they don't. No, that's a nice. Оранжевый. No comparison. It's beautiful out here. I love the many different cultures out here. There's some. Приятный цвет, да, такой оранжево, как бы желтый, что ли. Симпотненько. Американское казино. Разноцветное тоже. Да, камни так интересно смотрятся. О. Ага. Они что, похожи, да? Ну, забыл цвет.